5 способов преобразить ваш интерьер без ремонта. Живые растения всегда добавляют жизни и свежести интерьеру. Новое зеркало поможет расширить пространство. Освещение. Купите прикроватный светильник и новый торшер в гостиную. Детали. Добавьте небольшие акценты, такие как подушки, покрывала или панно на стены. Но лучше всего преобразить ваш интерьер смогут новые шторы.